падающие капли, дождь попадают на отлив, на какой-то другой металл, они издают низкочастотный звук. И этот звук даже проникает через герметичные окна внутрь квартиры. И он, как правило, раздражает. Это у нас лоджия, и все металлические заготовки, это отлив, фартук, козырек, обязательно нужно проклеивать с внутренней стороны какой-то резиновой лентой. У нас это пароизоляционная лента, теперь она выполняет другую роль, звукоизоляционную. Значит, наклеиваем ее изнутри. Фартук вообще нам нужен для того, чтобы закрыть щель между бетоном и швеллером. Видите, он теперь не звучит, глухой звук. Отлив не звучит, под ним, значит, наклеена лента. Козырек не звучит. То есть падающие капли не будут больше издавать звук, вы не будете слышать музыку дождя. Не будет это раздражать людей, которые пытаются заснуть. Поэтому проклеивать надо весь металл, который находится на улице.